И всем привет, меня зовут Илья, давайте сыграем в Майнкрафт. Да-да. Давайте начнем. Смотрите, что я построил. Да, это печь. Это печка. А, что так лагает жестко. Вот, это печка. Ну, дайте я сейчас в настройки зайду. Может, подождите. Может, чанки тут какие-то, я не знаю. Ну, сейчас посмотрю. Да нет. Угу. Короче, как-то так. О, видите. Короче, вот, смотрите. И я сделал, смотрите, этот камин. Блин. Ой, нажал сначала. Выходим. Смотрите. Та-дам! Очень хорошо. Да. Еще плиты. Вот. Короче говоря, вот построил второй этаж. Вы такие сейчас будете меня типа говорить. А ты переключился на практику, типа на творческий. Да, нет, ну вот это я сам добыл. Вот это я все сам добыл, все такое. Песок тоже сам все добывал. Ну типа из стекла делал, все такое. Это, эти лестницы, я, конечно, взял из практики. И эти, и эти, типа, вот, ну, вот эти, как их говорят. Сейчас, подождите. Вот, и искаженные, да, вот доски. Вот, точняк. Искаженные доски и костры я взял из, ну, творческого режима. И крышу делал, да, из типа того, что из творческого. А уже всю эту часть я сам уже все сделал. Вот этот пол все делал. Это я уже все. Ну, вот эти блоки тоже взял из творческого. Смотрите. И даю. Да ё-моё. И вот эти блоки из творческого взял. Вот. И вот так все сделал. Вот тут двери тоже взял из творческого, потому что собаки будут выходить. Смотрите, сколько их. Да. Чё, вот и плавильную печь, и стол зачарования, и все. Ну, хотите, ну, не знаю. Вы сейчас будете. Да это нечестно, ты не выживаешь, не знаю, что делаешь. Не, ну, хотите, ну, вам так, ну, я так. Еще вот броню, вот. Что вы потом мне говорили, что я вот из практики все взял. Я вот, видите, все вам говорю, что я вот именно из практики. Смотрите, точнее творческого. Смотрите, что мне сделать? Из стекла, либо из... Ой. Либо из... Смотрите, либо из стекла, либо из чего? Как вы думаете? Как из сетки, ну, железная, да, решетки, или из решетки, либо из стекла? Как вы думаете, что мне поставить около костра? Мне кажется, лучше, конечно, решетка, как камин, поняли? Старый камин, у них там решетки небольшие. И вот, я вот на примере вот такого хочу сделать. И все. Только вот на 2 раза поднять и все. Как-то так.
Вот, я вам показал, как я это все делал. Вот такой обзор, мини-обзор, как говорится, получился. Вот, с вами был Илья. Всем пока-пока. А еще вот наковальню взял, эндер сундук, еще один сундук обычный и уже ящик шелкера. Вот, все. Двери вот эти, этот, как его там называют, не знаю, не помню. Ну, короче, как-то так. С вами был Илья. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Еще говорите, что мне лучше поставить, понимаете? Я просто определиться не могу. Сейчас поставлю стекло, вы будете за решетку. Сейчас за решетку, вы будете за стекло, понимаете? Давайте честно договоримся. Всем пока-пока.